Следующим комплектом в работу зашли 18 диски. Диски полностью отпесочены, подготовлены к покраске. Сейчас наносим светлую грунтовую подложку, основной цвет будем красить светлое американское серебро, сатин сильвер. Финальным этапом диски с порошковым лаком. Прошел цикл печи, 18 диски выехали под светло-грунтовой подложкой. Сейчас идет процесс нанесения основного цвета светлого американского серебра, сатин сильвер. Следующим этапом диски будем скрывать порошковым лаком. Прошел цикл печи, 18 диски выехали под основным цветом. Сейчас идет процесс нанесения порошкового лака. В конце видео покажу готовый результат. Прошел финальный цикл печи, показываю готовый результат 18 дисков. В основном цвете светлое американское серебро, сатин сильвер. Вот такой результат. Все получилось хорошо, красиво. Подписывайтесь на наш канал.